Подписчики, всем здравствуйте. Здесь, короче, была кошка и собака. Собака побежала за кошкой, и она просто за секунду залезла на дерево. Вот, короче. Да вон, сейчас вам покажу ее. А как ее доставать? Надо кого-то надо спасать. А не, она сама там вылезет. Как? Она боится. Она за секунду залезла. Вот. Она за секунду Так что за счастье туда пока, залезла. подписчики.